Это тоже такая же пила, только видишь, у нее короб сделан. Короб сделан для того, чтобы опилки летели туда, вовнутрь, чтобы наружу не летели. Вот, смотри, какой красивый. Вот это вообще большой камин, да? Портал. Да, вот такой вот, да, Богдан? Нравится? А вот этот вот нравится, вон тот, смотри. Покажи. Вон тот в обрешетке. Этот нравится? А вон тот в обрешетке нравится? Смотри, какой он. Не, вот этот вот. Красивый? Вообще огонь, да? Вот такие делаем порталы красивые. Куда? Да? Рамочку вклеивают, видишь? Ты не против, если я туда... Только ничего не трогай, ладно? Так, смотри, это покрасочная камера. Здесь красят порталы. Осторожно, да. Видишь вон? Белая краска. Вон, видишь? Это покрасочная камера. Можно. Вот, смотри, уже покрашенные. Нет. Если оно давно стоит, то можно. Если высохло, ну мы же не знаем, высохло или не высохло. Не, лучше не надо. Вон, посмотри, как красят, видишь? Не подходи близко, ладно? Видишь, как красиво? Все, пойдем дальше. Красиво? Ничего не трогай, выходи оттуда. Пойдем.